Осадов. Стихи о рыжей дворняге. Хозяин погладил рукою лохматую рыжую спину. Прощай, брат, хоть жаль, мне не скрою, но все же тебя я покину. Швырнув под скамейку ошейник и скрылся под гулким навесом, где шумный людской муравейник вливался в вагоны экспресса. Собака не взвыла ни разу, и лишь за знакомой спиною следили два карие глаза с почти человечей тоскою. Старик у вокзального входа сказал: что, оставлен бедняга? Эх, будь ты хорошей породы, а то ведь простая дворняга. В вагонах, забыв передряги, шутили, смеялись, дремали. Тут, видно, о рыжей дворняге не думали, не вспоминали. Не верил хозяин, что следом, по шпалам из сил выбиваясь, за красным мелькающим светом собака бежит, задыхаясь. Споткнувшись, кидается снова в кровь лапа о камни разбиты, и выпрыгнуть сердце готово наружу из пасти открытой. Не ведал хозяин, что силы вдруг разом оставили тело, и, стукнувшись лбом о перила, собака под мост полетела. Труп волны снесли под коряги. Старик, ты не знаешь природы, ведь может быть тело дворняги, а сердце чистейшей породы.